Добрый день, ребята! Сегодня мы поговорим о ветре и сами немножко побудем ветрами. Вы видите на картинке два ветра. Какие они? Разные или одинаковые? Давайте послушаем, как звучит звук ветра. Слушайте внимательно. Какой это ветер? Он теплый или холодный? Легкий или сильный? А теперь послушайте звук на этого ветра. Отличается этот звук от первого звука? Он другой, правда? Первый был чуть нежнее, теплее, мягче. Как бы монотонный был, да? А этот зимний, суровый ветер, холодный, зимний прямо, да? Как будто у нас зима, снег идет и вьюга. Значит, ветер можно услышать, также ветер можно почувствовать. Мы его чувствуем кожей. Ветер бывает жаркий, теплый, это в летние дни, и холодный, резкий, это в зимние дни. Теперь посмотрим на эти картинки. Вот, вы видите, что на рисунке смайлик задувает свечку. У вас же бывают дни рождения, и вы на торте задуваете свечку. А теперь представьте, что перед вами стоит тортик со свечкой, и вы задуваете свечку. Просто подуйте воздух. Какое у вас ощущение? Просто воздух выходит изо рта, да? Так, теперь берем в тазик немножко воды и дуем на воду. Посмотрите на воду. Вода движется, на ней появляются волны. Поэкспериментируйте немножко. А теперь возьмите бумагу, альбомный лист или газету, сверните ее в трубочку и дуйте на эту трубочку. И услышите звук ветра. Ребята, а как люди узнают, с какой стороны дует ветер? Есть ветер или его нет? Вот посмотрите сюда. Люди придумали флюгера, чтобы узнать, в каком направлении дует ветер и есть ли вообще ветер на улице. Посмотрите, флюгера бывают разные. Вот в виде петушка, в виде кошки, в виде совы, еще бывают в виде лошади, в виде солдатов и у кого какая фантазия. А эти стрелы показывают, в каком направлении дует ветер. А здесь направления нету, но кошка указывает путь. И тут в каждом флюгере есть метки компаса. Значит, север, юг, восток и запад. Так, а что вы теперь перед собой видите? Вы знаете, что это? Да, это вертушки. И сейчас мы с вами научимся делать такие вертушки. Вы знаете, для чего они? Да, чтобы узнать, есть ветер или его нет.
Приготовимся. Бихеха надо цветной кумаха аңары, клей, қарандас, эбетер бұрыстоймас, кыпты, бұманы кыракай канцелярской кнопка. Сәб білеген. Кумаха бітін ылабыт. А4 аңары болуын сөп, эбетер кыракай размерда цветной кумаха. Сәб ылабыт, маннық бүк тұтабыт. Бұ көнелік тұрар вертикалына. Сәб бұманта маннық тұттыбыт. Маны үшкөйдік өтүктен беребит. Бұ кыртый бұт тұтағаны маны өтүктен берек бүтін сөп. Бұ орды бұты маны бүт тұтабыт. Маны үшкөйдік өтүктен беребит. Оны бұ ордығы кірген кебехебит. Бұ ордығы бейе қанады тағыр. Alalım, onu kırıyorum. Şöyle kırıydım. Bileyim bu kvadrat oldu. Bu kvadratı eme ulanman ana bir tünden büktüdüm. Bu yaka bu kres olan tağız diagonaldi. Bu tünden imiller, onu bu tünden imiller. Könüldü büt, bileyim bu center'tan, bu center'ı manı tügürüten bir yakkan. Bu center'tan 2 cm kurduk. Примерно плюс-минус 2 арин. Onu bileten köyhebit. Söp. Onu bu kıptay bütün olabıt. Kıptay bütünen mannak bu diagonal linyalar var bütleri. O linyanın eti belirteyi silgite yardılı kırıya büt. Center gına harcı daha bakkare. Bu kas mannıgına ayı köt mannıkta kötte kırıya büt. Bu kırıydı büt. Kley bütüne büt. Araya büt. Қарындас клей жүй. Тоғыдай таққа кені нағайтаммат. Бұға үнчағай кумаға ғыдын илітен кебехия. Бұл мұннығын, бұл бір мұннық бұтын клейді әді бүт. Бұл білет әбі сіл бүтігер сынтырды. Көске бүт тұта жүйе бүт. Үшөйді клейден әрін құрдық. Бұл мұннығы көтетті бүт. Әме бұл. İkiz kumağa kabut bu munluğun. Ulanmadı. Bük tut. Emekleydi bit. Onu bük tutabıt. Bu santır bıtıra aldı bit. Sebep tutacı bit. Ayağı günde. Kley bit kam tutuvardalı. Bu me kötür. Bu mantığın olabıt. Eme bu. Kleydi bit. Sebep manna. Kleydiğimiz center'ka. Eme yüzge sığıran bir bit. Bu kötü. Bu manı kleydi bit. Bir bu manı sürekli kurduk bolla. Kleydi tuttan bitti bit. Töttüre kapaktan baran uğran kedihe bit. Bileyim bu. Кнопка бутын, канцелярская кнопка бутын олабыт, онна онна мантай бутын тәһәбит ортотунан. Билегите сәренәрен bu testim bu takım kaldı. Testler. Bu. Evet, onunla или простой карандаска, или любой атын маннык маска. Сыгыра бит. Оны кнопканы лан маннык айнан кебет.
сәренәрин, илигетін аннаяққат. Күске өтен беребін, ұлған жоны көмілі хүннерәрін. Бұяғыт тоқтығат аяққат. Баттан, оны келдеттін. Все, бекетті. Бітті, вертушка білем. Оны бұл вертушка бүтін үре бит. Сөп вертушка бүтін оңырын бітті бит. Жағы тегер төһі бағар вертушкаң ұрақ қотын сөп, төһі бағар оньоқ қотын сөп. На этом наше занятие заканчивается. До новых встреч!